Знакомые, вот. Вроде бы, да. Знакомые есть к вам люди. Здравствуйте, проходите. Пришли вас поздравить с наступающим праздником Днем семьи, любви и верности. Спасибо. Уважаемые Алла Михайловна и Владимир Петрович. Да, такой праздник, День семьи, любви и верности. Добра, искренних чувств, Да. которые вы пронесли всю жизнь. Вы 58 лет Да. вместе. 58, да, Было 50 всё. с февраля. В этом году 59 год. 5 двоек прошло. 2, 02, 02, 20, 22. 5 двоек в этом году Да. выскочило. Нет, наверное, счастливой семьи без любви. А нет настоящей любви без верности. Желаем вам еще прожить столько же. Ой, Здоровья Спасибо, вам самое спасибо, главное, спасибо. Дай благополучия. Бог. здоровья и мира. Еще если Да, бы и страдали мира. вот это вот. Да, и мира вам. От председателя Брянковского терроотделения общественного движения «Мир Луганщины» Николая Викторовича Маргунова примите такой подарок. Вас поздравляем аккуратненько. И Щас, щас, чайку щас. потом Да, да, попьете. сейчас.